Всем привет! Я снова не придумала нормальное приветствие, поэтому я Лера, я делаю обзор на книги. Итак, начнем, собственно. Сегодня книга очень... Ну как книга? Обзор в целом такой интересный. Фон тоже интересный. Ладно, я просто на самом деле не нашла ничего другого, потому что работает у меня только ВК. Спасибо за классный интернет. В общем, поговорим сегодня мы про Бернара Вермеера. В общем, Бернар у нас один из самых успешных и современных французских писателей-философов. У нас прям вайб, да, с прошлого-то выпуска обзора. Вот. В общем, я читала две его книги, и одна это та, о которой мы сегодня поговорим, вторая это «Империя ангелов», и в целом что-то, да что-то я там понимаю, типа вот этот пазл, вот, но у него очень много книг на самом деле. Эта книга будет как такой, знаете, справочник. Типа вот вы читаете какую-то его там, не знаю, трилогию, двулогию, такие, это что? Открываете вот эту книгу, и вот понятно, что. Непонятно только зачем. О Бернаре. Его книги сочетают в себе фэнтези, философию, какой-то детектив. В общем, намешано куча всего. Все это как-то вот в одну кашу собрано и вот читается. У Бернара образование журналиста, и все это завязано на криминалистике, чтобы как бы находить темы для будущих своих детективов. Работал научным журналистом, собственно, я думаю, от этого у него пошли какие-то вот эти факты его научные собранные. Я уже думаю, если кто-то читал эту книгу, все уже понимают, о чем я. Особенности творчества Бернара какие у нас. Его ключевые темы — это центральные вопросы его творчества, то есть что происходит после смерти, там, например, кто в кого перерождается, зачем, про ангелов, про демонов там не было, ладно. Как устроена вообще вселенная, вот этот рай, вот эти все вот эти ступени. А дальше философия в сюжете. Увлекательный сюжет заставляет читателя задуматься. Намешанная, как я и говорила. То есть там буквально вот сиди и думай, выдумка это, или правда, факт какой-то, или что это вообще такое. Уникальный подход новеллы его, в романах его. Я не читала. Я только «Империю ангелов» читала, ладно. И не буду лезть туда, куда я не собираюсь лезть. Очень гениальная цитата. Да. У меня резко закончилась память. Вот. Блин, а где ее будет видно? Я не знаю, где ее будет видно вам. Да, я в розовых штанах. Что вы мне сделаете? В общем, книга очень популярна во Франции. Ее прочитал каждый второй. При этом каждый второй просто держал эту книгу в руках, чтобы казаться умным, если что. Вот. Автор нас предупреждает, что это не научная книга, а художественное произведение. Это скорее похоже на заметки, факты, которые заставили Бернара удивиться. То есть, например, постельная жизнь, да, половая жизнь постельных клопов. Вот. Ну или, как бы сказал ваш какой-нибудь друг, это если бы эту энциклопедию написал какой-нибудь старенький дедушка, который курит трубку. Вот, да. Слишком даже много курит трубку эту. Короче, перед нами буквально сборник из 384 фактов. В новых изданиях уже больше, не более 500. Более 500. Видимо, Бернар не мог вообще никак остановиться. 3 часа ночью очень долго листал энциклопедию и писал факты, отмечал. Там Бернар начал собирать все эти истории, лучше так, с 13 до 19 лет. Если это не так, то не моя проблема, да, окей. Какие источники, такая информация вообще, какие ко мне вопросы. Вот. То есть, как бы в нормальном возрасте, подростковом, кто-то вот просто как бы смотрел тики-токи, гулял, тусил, вот это вот пил, курил, куролесил. Бернар у нас отличился тем, что он просто записывал факты о майонезе и квантовой физике, механике. Вот, но и то увлечение привели его к успеху, как вы видите, так что, может быть, ну, надо задуматься. Вот.
А, Книга живет и растет, каждое новое издание дополняется, и это, знаете, как какой-то такой маркетинговый ход, чтобы каждую абсолютно книгу, каждое новое издание купили, потому что там новые факты. Неважно, что 384 факта вы уже читали. Вы купите новое издание, чтобы прочитать еще 200. Значит, вы откроете эту книгу в поисках, например, какого-нибудь там алфавитного указателя, но вы испытаете такое небольшое удивление, потому что его там нету. Автор решил, что информация никаким образом не должна быть систематизированной. Она просто накидана. Вообще, рандом максимальный. Это вот можете гадать по этой книге, в целом тоже нормально зайдет. Что же внутри вот этой замечательной книжечки? Например, кулинарный раздел. О том, как приготовить майонез, при этом следом идет, как устроен атомный реактор. Подозреваю, что если перепутать порядок чтения, то, ну, можно оказаться с хорошей повязкой на голове. Вот. И получить большой взрыв. Есть исторический раздел, и в нем рассказывается о том, правда ли, что Конан Дойл верил в фей. И как бы спойлер, да, он даже пытался с ними сфоткаться. Вот. Психологический раздел. Как манипулировать людей, что? Как манипулировать людьми, используя их желание чихнуть. Ну, да, да. Я думаю, тут без комментариев. Также есть раздел эзотерики. Для такой фан-базы тоже у нас есть вход. 10 способов, как войти в транс, сидя на туалете. Вот такой вот. Объединяет все это только одно — желание удивить и заставить искриться нейроны, пишет Вербер. Мои нейроны искрились так, что, ну, это просто капец. Спасибо большое, я в шоке. Такая каша в голове у меня была последний раз только на биологии. Ключевые темы и философия автора, значит. Теория идеосферы. То бишь, идеи, подобные живым существам, они рождаются, растут, сталкиваются с другими идеями и умирают. Дальше. Абсолютное и относительное. Все относительно, следовательно, даже относительность относительно. А раз так, то абсолютное существует. Я вас поздравляю, этой фразой вообще можно, ну, вообще аргументировать все что угодно. Например, типа, ну, ты опоздал на работу, ну, относительно маленькая зарплата, абсолютно. Книга учит нас тому, что если вас загоняют в угол просто нападками, какими-то аргументами, просто скажите, что все относительно, и выпейте чаю. Все. Вот решение всех ваших проблем. Также поиск необычного. Автор призывает развеять скуку, и он прав. После того, как вы прочитаете вот всю вот эту вот мешанину, то вам будет вообще максимально не скучно. Например, вы прочтете про то, почему в Японии был культ кошек, и захотите купить ушки кошачьи, вот, да, очень не скучно, да. Вердикт я могу привести вам по этой книге. Жанр этой книги как бы просто коллаж из всего того, что не прибили гвоздями. Кому это брать? Поклонникам Вербера, конечно же. Людям с короткой памятью. Вообще можете не париться, можете хоть каждый день читать, вам каждый раз будет очень интересно, очень увлекательно. Будете удивляться. Но также в любой компании сможете блеснуть фразой: «А вы знали, почему слоны боятся мышей? А вот теперь вот знаете почему». Вот. Кому не надо брать. Ученым с бровями-домиком не надо. Не советую. У вас брови еще выше поднимутся. Любителям системы каталогов ваш перфекционизм выйдет в окно, поэтому не надо. Лучший формат — печатная книга, потому что аудиокнига — это жесть. Вы не сможете как-то адекватно все это осмыслить. У вас в одно ухо влетит, другое вылетит, и вы вообще потеряете какое-то следование всему этому, потому что у меня все отмечено закладками. Такое более-менее что-то вот реально интересное, такое чисто вот факты на рандом. Вот, интересные факты. Они отмечены закладками. В аудиокниге вы этого, ну, не сможете сделать, потому что вы даже не подумаете об этом. Вы будете пытаться уловить информацию, которую вы не уловите. Это игра без правил. Финальный совет вам об этой книге. А, как бы не воспринимайте ее всерьез. Вот. Там очень много рандомных фактов. Ваше IQ не поднимется до каких-то неимоверных высот от этой книги вообще. Вот.
Так что нет. Если вы хотите в какой-то викторине выиграть, не знаю, там будут вопросы типа «Как какает змея?», вы прочтете книгу, вы узнаете, как какает змея, вот, вы выиграете в викторине. Или это вообще викторина называется или нет, я не помню. Но вы меня поняли, я думаю, о чем я. Знаете, чем вообще вот, ну, энциклопедия, настоящая энциклопедия отличается вот от этой книги? Настоящая энциклопедия вам объясняет вообще, как все устроено. А это, зачем вам вообще об этом думать? Вот все.